Вот это погодка, конечно. Такой красоты и зимой-то не было. Просто какое-то околорекордное даже, я бы сказал, налипание мокрого снега. Некоторые ветки даже уже сгибаются под тяжестью снега. Еще чуть побольше было бы, начали бы падать. Красота просто невероятная. Еще бы солнышко вышло, наше весеннее, которое уже в полдень поднимается до высоты 34 градуса. Все равно, что 10 сентября. Было бы вообще круто. 20 сантиметров снега уже выпало.